Клубника – культура, которая очень любит поливы. И вот, как только появилось первое тепло, я сразу начинаю поливать клубнику. Поливаю я клубнику всегда очень обильно. Вот так выглядит грядка клубники, которая готова для полива. То есть ее можно просто наполнять водой. Но видно, что клубника уже подросла, уже зеленеет. Это первые теплые денечки. Вот сегодня более или менее солнышко. И сразу как моментально клубника начинает идти в рост. Надеюсь, порадует хорошим урожаем. Вот этот сорт клубники, это сорт Лорд. Один из моих любимых сортов. Жду не дождусь, когда будут первые ягодки. Некоторые садоводы поливают клубнику, ну, скажем так, не очень хорошо. То есть немного сбрызнуть сверху или так, леечки. Это, конечно, ничего не дает. Клубника, чтобы нормально росла, она должна быть полита обильно. Я поливаю клубнику наполнением грядок. То есть вот как здесь видно. Опускаю шланг на грядочку, и вода набирается настолько, чтобы грядка как бы наполнилась водой, как маленькое озерцо. Ну, точнее, скорее, как болото. И вот только в этом случае клубника обеспечивает себя полностью влагой. И тогда начинает расти хорошо. Вот таким образом я опускаю шланг прямо в грядочку, и он понемножечку, не спеша, наполняет грядку практически полностью. Ну, может, не полностью, но достаточно обильно производится полив. Напор не очень большой, потому что я поливаю это своим насосом. Как только наполнится, допустим, половинка грядки, я шланг перекидываю на другую часть грядки. Вот так. Ну вот сейчас наполню эту сторону, и будет полив этой грядочки закончен. И перейду потом на следующую грядку. И так постепенно поливаю всю клубнику. Особенно это важно делать, когда вот как сегодня, первый день жаркая погода, да еще с ветерком, влага иссушается моментально, и клубнике требуется ее повышенный расход. Чтобы так было удобно поливать грядки вокруг, я их окружаю бультиками земляными. Вот они, земляные бортики. Сейчас они немного уже после зимы, вот скажем так, подносились, и не такие ярко выраженные. Как будет время, я их сделаю немножечко еще побольше. Но даже они сейчас выдерживают, в общем-то, влагу. То есть влага набирается в грядке, и бортики ее задерживают. Ну, вот здесь вот видно. То есть бортики задерживают влагу. Вот. Здесь главное, чтобы хватало воды. Но воды пока у меня хватает. Ну, не сразу не на все грядки, конечно, что грядок у меня несколько. Я сначала поливаю, допустим, одну грядочку, потом перехожу на вторую, и так постепенно поливаю всю клубнику. Самое главное, чтобы она полита была так вот достаточно обильно. Поливать так клубнику так приходится, когда погода теплая, ну, как минимум раз в неделю. А если погода очень жаркая, или ветер, например, жарой, то приходится даже поливать два раза в неделю. Вот в этом случае, при таком поливе, клубника растет очень хорошо, особенно если ее еще подкормить. Она просто растет отлично. Сейчас я поливаю клубнику с помощью насоса из бака. За день вода там нагревается, и, в общем-то, очень хорошо идет на полив. Самое главное, что надо знать, что клубника – это культура, которая очень любит воду. Поэтому поливать ее надо более или менее регулярно, часто и обильно.